заново повторить. Я так охуительно по лесу летал. Я тоже. Пойдете вот туда, вот, блядь, в лес. Вот оттуда, бля, вот сверху. Мне интересно туда посередине ездить. Ну там лес. Почему? На перегонки по лесу. Слушай, а мне в этих лыжах по лесу, видимо, не прикольно. Не, не факт. Ехал-то и просто на ровном месте попадал. Не, меня нахуй. Надо день после алкоголя отдохнуть, сегодня не отстать. Надо набраться надо. Ну давайте по лесу. Давай. Блять, а мне-то что делать? С вами по лесу на этих лыжах, что ли? Да не, я просто. Да ну нахуй, не надо. Нормально, блядь, попробовать стоит. Здесь не такой глубокий снег. Да и... Что ты? Я ну, не совсем по лесу, но рядом с кромкой можно ехать. Ну, сужали, ну да, туда уходить. Вот она чистится без алкоголя. Да блин. Потому что когда я первый год не пил, потом спал вообще. Да блин, микроорганизмы вредные в тебе были. Я сейчас чисто на винишко подсел. Красавчик, так держать. Потом водка дешевая. В старости будешь нормальная. Автоматизатор, блядь. Так, чтоб подсел, а просто там бутылку вина где-то я выпиваю крыло, в 2 недели, в 3. В смысле, ты, блядь, чё, по наперстку пьёшь, а ты, блядь, просто... Ну, иногда просто... Нюхай, блядь, для эстетики. Парами! Ну, я хорошее вино беру, то есть, приду вечером... Андрей, это алкоголизм в любой форме. Какая эстетика? Не, на самом деле, Дима, вино полезно, вот для вся Европа на вине сидит. Да ты чё, блядь, говоришь? Что, рост печени, ну, полезно, Франция, блядь. Испания... Не, ну, для производителей вина, безусловно. Они же пьют, как бы, во Франции. Блядь, Андрей. Причина рождения. Это, блядь, это все реклама. Нет, это промывка. Андрей, это промывка мозгов. Ты, это не ты говоришь сейчас. Сергей, переключи режим Андрея в режим Андрея. Серега, вы там чистышку не поедете небо славян. Небо. А что такое небо? Небо славян. А, небо. А что такое небо славян? Нихуя этот Кинчев пел. Ага. Серега, надо мегафон взять, ехать и песни эту петь, блядь. Так, давай, Серега, заново. Это наша земля. Че, давай. Все это мы. Виду подожди, подожди, подожди. Давай, на камеру, блядь. Да ладно, мы Диме Медведеву выложим в твиттер, блядь, он охуеет. Че, повторим? Мы тебе подпьем. Концерт окончен. Я не такой, я ничего никогда не пел. Не знаю ни о каком гимне, блядь. Я Сергей Здравица, самый лучший налогоплательщик, блядь. А не это, знаешь, это ночью, как бы, блядь, законные налогоплательщики, блядь. Превращается, блядь. Вампира. Бусурман мочат, блядь. Земля будет падать там на лицо, блядь, а не мы землю. О, Серега, Серега. Ты не стой у порога. Чернышевский тоже не. Мне другая вот про Серегу песенка нравится. Все, что хочешь, я люблю тебя. Сергей, сложное имя. Сложное. В Бразилии это дословно означает я гей, блядь. Поэтому лучше Сержем представляться. Не, Сержем-то.
Пашка точно, блядь, за геев в России погонает. А у них Паджеро же голубой. У нас голубой, у них Паджеро. Не, Паджеро это, блядь, да. А, петух, да? Ну, дословно петух. Ну, это, да. Петух. Очень красная, Паджеро, интеллектуальная беседа. Больше петухов нигде нет. Господа, читали стихи, поговорили о литературе. Что осталось этим хуями помериться? Перегонки. С отвращением, да? Бууу! Заебал! Приехали! Блядь, такое западло! Я бы, блядь! Подъемник нахуй! Блядь, 3000 рублей, сука, за 100 литров бензина, блядь! И так на каждой заправке, блядь! Нет, ты чё, за 100 литров, блядь! За 100 литров! Ты ещё это, за 80, извини! Через 8 лет, да? Через 8 лет! Какой-то, блядь, самый дорогой! С присадкой, блядь! Я 98, да? А это то, что с нами поехал, до этого он 95-м заправлялся. Я 80-м пулю. Как это, еврей говорит. Я когда жил неправильно. Я в костях положил 3 ложки сахара. А дома одну. А люблю-то я 2. Сара, закрой форточку. Так и ты думаешь, если я закрою, на улице... Закрой форточку, на улице холодно. Ты думаешь, если я закрою, на улице станет теплее? Нет, самый прикол это этот самый, блядь. Зося-то сегодня. Я не знал, что он не мыльца. Ты чё, блядь, нихуя? А у него там электронная почта на этот, на иврите. На иврите? На иврите. Ебать его в рот, сука, нихуя смелый такой. Тихо. Вот похолодал он. Извращенец.
Серёгой-то? Серёга где? Чё вы тут, блядь? Пошёл ты нахуй, блядь, еблан! Ебать.